Ну, мы ехали сюда, ожидали, что будет тяжелая игра, у нас тяжелый календарь, в принципе, из последних четырех игр у нас три на выезде и все с лидером, то есть Горняк на сегодняшний день тоже лидер, лидер турнирной таблицы, Оболонь выезд у нас и Черкасы выезд, то есть плюс к тому, что Горняк дома, мы знаем, что еще не, не, не проигрывал и понимали, что здесь игра будет очень сложная, очень тяжелая, то есть, если так можно сказать, игра за шесть очков. Вот. Плюс тому, что мы знали, что Горняк – команда с бойцовским таким характером, духом. То есть это показывали игры, которые они провели ранее. То есть многие игры в меньшинстве играли, там были удаления и добивались для себя положительного результата. Поэтому легкой прогулки здесь бы, ну скажем, не было. Касательно игры, ну и мы, и Горняк, все-таки провели кубковую встречу. И было очень много сил и эмоций потеряно в этих играх. К сожалению, что у нас, что у горняка нет возможности, скажем, длинной лавочки, видоизменять состав. Поэтому э, я думаю, что это основная причина того, что мы и мы, и Орняк допустили много ошибок сегодня: простых ошибок, которые там, где-то технического плана, где-то неточные передачи. То есть, это я думаю, что сказывался фонд усталости. Поэтому, игра такая немножко была нервозная. В принципе, я думаю, что ничейный результат закономерен по сегодняшней игре. То, что были моменты и у нас, и у Горняка, ну, если бы кто-то, наверное, забил бы первый мяч, наверное, это бы команда и победила. А так, я думаю, что справедливо сказать, что игра ничейная. Поэтому, ну, вся борьба еще впереди. Интересно будет и нам провести игры у Горняка. Еще, насколько мы знаем, три игры домашние подряд. Поэтому у них тоже такой, вроде с одной стороны легко, но дома предродных болельщиков вроде немножко легче играть. Поэтому двигаемся дальше, работаем. Спасибо. Вопрос есть? Спасибо. Скажите, пожалуйста, как состояние щедрого? Мы знаем, он тропировал. И э, может ли, например, тот же Деревчинский уже э, чуть больше э, проводить игрового времени на э, площадке? Ну, касательно первого вопроса, «Щедрый», да, действительно у нас э, позавчера получил травму, тяжелую травму. И он нам в этом сезоне уже не поможет. Вы видели, что мы, в принципе, ну, фланг не работал так, как должен работал в, ну, в тех играх, которые играл «Щедрый». Ему, скорее всего, что предстоит, будет сделана операция и срок восстановления от месяца до полтора. Поэтому по щедрому вопрос понятен. По Деребчинскому он постепенно набирает обороты, но так как он много пропустил, ему, конечно, сложно войти сейчас в этот ритм. Поэтому ну, надеемся на то, что он сейчас будет три, скажем, полноценных э, недельных цикла, потому что в тех циклах, которые мы сейчас работали в недельных, были там две-три игры, и э, то есть тяжело его было подвести в общей группе к, к игре, потому что через два на 3 были игры, и команды больше было восстановления, чем было тренировочного процесса, поэтому э, сейчас в общей группе будет работать, я думаю, что к следующей игре, то есть он уже там на порядок будет лучше себя чувствовать и выглядеть так как матч складывался, я скажу, что играли примерно два одинаковых соперника. Может, Кироварад где-то чуть-чуть по индивидуально, но так в целом, считаю, первое и третье место играл в этом туре, поэтому, я думаю, матч удался. Но Кироварат мы просматривали, знали, что команда, я считаю, что по игровым качествам идет на первом месте и заслуженно, потому что футболисты квалифицированы, хорошо играют, пас комбинируют. Мелкий средний пас, грамотный футбол. Поэтому мы разобрали с ребятами, ну, старались нейтрализовать их лучшие стороны игровые. Где-то в какой-то мере удалось, какой-то мере нет, где-то мы слабо сыграли обратно на стандартах. Это наш бич. Что два момента такие были убойные в наши ворота при стандартных положениях. А в принципе, так я скажу, игра была до первого глаза. Если бы одна из команд забила, то я думаю, она бы победила. Но в целом за игру я благодарен ребятам. Что то, что мы имеем на сегодняшний день, то мы имеем.